Всем привет, с вами Чеченя, и сегодня мой первый туториал по игре Майнкрафт. То есть механизмы в игре Майнкрафт. Ну, в общем, в этом разделе на ютубе, на моем канале, будут не только механизмы, но и советы, как выжить в Майнкрафте. Ладно, в общем, сегодня мы будем строить камин. Итак, что же нам понадобится для постройки камина? Вот эти все вещи. Кирпич, кирпичный полублок, железная прутья, рычаг, кнопка, красная пыль, раздатчик, липкий поршень, адский камень и огненные шары. В принципе, несложно добыть это все, но вот огненные шары это сложно. Ладно. Пока что берем все, что нам самое необходимое. Огненные шары это в самом конце. Итак, приступаем к постройке камина. Тут ставим раздатчик. И можно уже выкидывать. Нам только один понадобится, как ни странно. Дальше раз, два. Тут ставим один. Наверблок, все, он нам не нужен. Дальше 3. И вот тут ставим поршень. Дальше ставим тут. В общем, все вставляем. Тут копаем 2 дырки, в общем. Так, тут... Нет, не надо. Тут... да, тут. Ну, можно тут. Так. Ну, вообще-то он должен быть поменьше. Примерно... Вот тут у нас будет. Да не суть. Ой, пардон. Тут... Пардон, тут все правильно. То там надо было поставить этот... Ну, в общем, вы сейчас сами все увидите. Вот тут надо было вскопать ямку такую. Так. Ну да ладно. Хотя, в принципе, знаете что, давайте поменяем. Нам так будет реально удобней. То есть поменяем это все местами дело. Так. Подбираем это, можно выкинуть. Это тоже выкидываем. Так. Теперь. Тут выкапываем один блок и вправо копаем один блок. И тут еще выкапываем один блок. Тут ставим липкий поршень, ставим на него решетку, можно ее сразу выкидывать, и ставим красную пыль. Одну штучку всего лишь. Все, проверили, работает. Пока что оставим закрытым. Теперь это все уже можно закрывать дело. То есть основное у нас готово. Так, тут закроем. Тут закроем. Тут. Ой, пардон. Тут. И вот тут. Ну, это просто так для украшения я делаю. Ну, вот тут. Дальше. Ну, тут. Тут. Ну и все. Вот так можно. Ну, это уже кому как нравится. Нет, вот тут не надо, вот тут надо. Вот. Так, в принципе, все. Теперь, что мы делаем дальше? Дальше мы ставим, прокапываем вниз тут 2 ямки. Тут ставим редстошу. Тут ставим липкий поршень, и тут ставим кирпич. Дальше тут ставим рычажок. Проверяем, почему не работает. Ой, пардон, я забыл редстоун поставить. Все, работает, отлично. Раз работает, значит отлично. Так, ой, что-то тут несимметрично получилось. Теперь симметрия. Абсолютная. Безоговорочная симметрия. Ну, в общем-то, основное мы сделали. Осталось только заполнить... Ой, пардон, кнопка нам нужна еще. Вот. Все, вот теперь точно все. Это окончательно. И теперь же осталось нам заполнить только наш раздатчик огненными шарами. Закрываем. Проверяем. Пардон, что-то я не так сделал. Конечно.
Я же должен был кнопку тут поставить. Все, отлично, все получается. Так, ну и можно под конец сделать такую трубочку, ну, трубу. Ну, я не знаю, это если бы у меня сейчас был дом построен, то я бы вам показал, как это примерно будет выглядеть. Вот. И вот еще тут кнопочку поставим. Вот, все отлично, все работает. То есть, вот зажили. Подожди, там мясо пожарить или что-нибудь. Вот, выбросили. Вот, все, что нам не нужно, повыбрасывали. Вот, и... Ой, затушил наоборот. И все, закрыли. Пусть жарится там себе. Так, ну, в общем-то и все. Единственное, что еще хочу сказать, что... ну, это, по-моему, самый портативный камин, который я когда-либо видел. И вообще, когда-либо изобретали. Ой, ну да ладно. И, кстати, еще одно предупреждение. Если вы будете на меня гнать, что я плагиатчик и сплагиатил, вы где-то это увидели. В основном, да, я согласен, я плагиатил это, но не для того, чтобы выдать это за то, что, типа, я это сделал. Нет, я просто хотел, чтобы вы это увидели. Вдруг вы, ну, то есть вы не знаете о таком человеке, как Супер Евгеха, не видели его ролики, и вот я просто через свой канал тоже хотел разрекламировать его канал и донести до вас это чудо изобретения. Ну вот и все. Наш выпуск подошел к концу, и как раз день в Майнкрафте уже начинает заканчиваться. Собственно, у меня тоже на улице день уже закончился, можно так сказать. Да, в общем, ладно, если вы тут впервые, то вы можете поставить лайк и подписаться на мои видео, а также на мои обновления. И подписаться на канал Супер Евгехи. Ссылочка на его канал будет в описании этого видео. И всем пока-пока-пока.